Вы смотрите видеоинструкцию по термогибочному станку S-Master 1500 ST. Рабочее пространство данного станка включает в себя линии нагрева длиной 153 см, по центру которых расположены нагревательные струны. Мини-стол, который нужен для работы с маленькими заготовками, чтобы не держать их на весу, и упор-кондуктор, который очень удобен при серийной гибке одинаковых изделий с одинаковым отступом линии гиба от края. Все эти составляющие фиксируются зажимными винтами, отжав которые можно перемещать их в рабочем пространстве. На линиях гиба можно регулировать высоту струн с помощью зажимных винтов, которые находятся снизу. Высоту струн можно регулировать от 1 до 10 мм. Нельзя допускать касания струны и пластика, потому что произойдет повреждение струны и заготовка будет испорчена. Также есть два блока управления, с помощью которых можно регулировать температуру каждой струны, и таймер для замера времени. Начинаем работу. Берем заготовку с заранее намеченными линиями гиба. После активации станка по QR-коду поворачиваем ручку тумблера, и первый блок питания, отвечающий за работу таймера первой и второй струны, включился. Для того, чтобы работать с третьей и четвертой струной, нужно включить второй блок. Таким же образом. Теперь необходимо настроить таймер с помощью кнопки минуты и секунды. Теперь настройка температуры струн. Для того, чтобы изменить температуру струны, необходимо нажать кнопки повышения и понижения температуры одновременно, и загорится лампочка, которая показывает, какая струна настраивается. В данный момент линия номер 1. Чтобы переключиться на линию номер 2, нужно нажать на понижение температуры и затем, не отпуская понижение, нажать на повышение, и будет происходить настройка второй струны. Затем опять нажимаем на кнопку понижения температуры и одновременно повышения температуры и выходим из режима настроек. Для того, чтобы включить нагрев струны, необходимо нажать на кнопку линия 1 или 2 и подождать 10 секунд, пока струна нагреется. Далее нажимаем на таймер, и отсчет времени начинается. Итак, для прогрева струны и запуска таймера располагаем нашу заготовку над струной по линии гиба. Мою заготовку нужно прогревать с двух сторон. И ждем, пока таймер даст сигнал. Когда деталь уже достаточно эластичная, ее необходимо согнуть в необходимой форме и подождать, пока она застынет. Это можно сделать с помощью заранее подготовленных форм кондукторов для подгонки углов своей детали. В моем же случае нужно было повторить изделие по уже готовому образцу, поэтому я просто использовал готовое изделие в качестве шаблона для углов. Температурные характеристики и рекомендации по работе с некоторыми термопластами вы можете посмотреть в текстовой инструкции.